Счастливейших на свет. Администрации тоже большое спасибо. Да. Администрации. социальность. Алексей Васильевич спасибо вам. Хотим, чтобы учителя с учениками всегда находили общий язык. И в школе царила гармония любви и счастья. Большое спасибо Юлии Сергеевне, что поставила нас на ногу. Талантливых детей в школу. Чтобы мы школа процветала, выиграла сюда первые места. И спортсменов! В Олимпиадах! Да, спортсменов! И чтобы продолжали да, в, том, да, в, том, да. в том же мебель. И чтобы мы никогда школу свою не забывали. Да. Не думайте, что мы не вернемся. Мы еще вернемся. Да. Мы навсегда со школы. Да. Да. О, ура! Поставила на пути. Спасибо, Изабелла. Ну, в этой по очереди, так? Даша. То, что вы есть у нас, то, что вы были в моей жизни, вы для меня очень много значите. У вас никогда не забудем. Главное, чтобы мы не забывали никогда школу. Приходи. В нее. Большое спасибо директору, классному руководителю, все администрации. Спасибо, спасибо. Да. спасибо нашей школе да. за да. первую дом, за первую <свят> улыбку, за первый <свят> шаг, <свят> который мы прошли, за <свят> первое <свят> рождения, за первую ошибку, за все сердца. на долгие годы чтобы она побольше улыбалась, поменьше плакала. мы ее очень любим и всем спасибо иду в школе новые вершины и всего самого лучшего любви и дружных учеников спасибо всем Мы вас любим! спасибо девочки! спасибо в школе хочется. Чтобы развивалась школа дальше, и пусть в школе будут всегда такие хорошие учителя, они нас всегда понимали и были с нами откровенно всегда, и вообще было все круто. Десять лет мы прожили отлично. Побольше медалистов хотим пожелать, ну и вообще ума детям хотим пожелать. Чтобы, чтобы короче, дома ничего не учили, но знания имели, чтобы на уроках хорошо слушали. Хотим, чтобы после нас в школу пришли дети намного умнее, воспитаннее. И ну чтобы слушали всегда учителей, не хотим расставаться со школой. Десять лет пробежала, ну примерно как один миг. Хотим чтобы ну всегда учителя де дети учили, учили, любили учителей, учили всегда э, задания домашние делали. Ну мы конечно тоже, чтобы уроки главное не прогуливали. Вот это мы хотим. Я хочу пожелать школе. Потому что мы никогда не прогуливались. Конечно, не хочется расставаться со школой. Ну, придется. И все дни в школе до единого я всегда буду помнить. Хочу сказать за это спасибо. Всем, всем, всем. Даже техничкам, которые убирали у нас. Очень не хочется расставаться со школой. Были приятные моменты. Я их никогда не забуду. Надеюсь, у школы будут для нас открытые двери. Спасибо. спасибо. Я хочу сказать большое спасибо всем учителям за их понимание, за их заботы, за их переживания. За то, что они у нас были. За все, что они чему нас научили. Я, конечно, не хороший ученик, могу сказать. Спасибо большое своему директору Алексею Васильевичу. Он меня понимал, всегда учил меня. Хочу пожелать, чтобы 16 шестнадцатая школа сюда свела, я чтобы мы приходили, чтобы нам было приятно прийти. Спасибо большое. Мы в общем хотим, мы подумали, да. и решили попросить прощения у всех учителей, которые... кому мы, кому мы что плохо сделали, у кого да. не слушались на уроках, кто из-за нас нервничал, кто кричал на нас, что мы не учим уроки. И все равно спасибо им, несмотря на то, что мы Миха... мы получили в этой школе очень достойные, хорошие знания, которые, ну, я просто горжусь этой школой то, что именно когда я сюда пришел, я набрал. Ну, наполнил свою голову хорошими знаниями, конечно же, еще по физике. Я очень, мне очень нравится физика, хоть и дается трудно, но все равно спасибо большое вам, Алексей Васильевич, за, большое, за, за уроки физики. Хотим сказать большое спасибо за всех, всем учителям этой школы за то, что она нас приняла в 2000 году и сейчас выпускает в 2010. Огромное большое вам спасибо, учителям. Большое спасибо учителям. Они нам дали большие знания. Умение любить, терпеть, ждать, писать, <социт> читать. Всем большое спасибо. Большое спасибо. Пусть у каждого сбудутся все его мечты, у каждого у них, чтобы была полная семья, замечательные детки. И пускай они не забывают школу, Ча почаще приходят сюда, встречаются со своими учителями.